Романа Чанба вспоминают человеком скромным, принципиальным, грамотным. Этнолог, кандидат исторических наук, общественный деятель. Почти 70 лет длилась дружба Олега Домения и Романа Чанба. И, как вспоминает Олег Несторович, это был человек, сочетающий в себе множество ценных человеческих качеств. Это был человек достаточно, как вам сказать, в первую очередь, воспитанный в строгих нравах и нормах. Он получил хорошее, сильное, мощное, я бы сказал, фундаментальное домашнее воспитание абхазское. И потому он не из тех был, кто хочет светиться перед публикой. А он не был из таких, кто как бы пытался восславить свое имя, свое «я». Он этого вообще подчеркнуто избегал, но он это делал все естественно, потому что воспитание, еще раз повторяю, у него было мощное. Роман Чанба работал вторым секретарем Гудаутского райкома комсомола, преподавателем в Колдахуарской школе-интернате. В 1971-м защитил кандидатскую диссертацию по теме «Земледелие и земельные отношения в дореволюционной Абхазии». Роман Чанба – активный участник национально-освободительного движения Абхазии. Он был подписантом письма 1977 года. За это, конечно, они все подписанты, авторы этого письма подвергались политическим преследованиям. И он в том числе. Но никогда я не помню, чтобы Роман Квататович отступил бы, ни на йоту не отступал от своих принципов, позиций. И даже когда у него были юбилейные какие-то даты, он отказывался от каких-то наград. Единственная награда, на которую он согласился, это указ Ардземба о награждении его ордена Махцепша, по-моему, даже не второй, а третьей степени, я точно не могу сейчас сказать, но потому что он единственный, кого он признавал из всех политических фигур, это Владислав Ардземба. Он ему доверял. Автор более 10 научных трудов по вопросам земледелия, о культуре, об абхазо-адыгских этнографических параллелях. Несмотря на публичное отсутствие в политической жизни страны последних лет, Роман Чанба всегда болел за Абхазию и словом, и делом. Он был, как вам сказать, значит, где-то в известной мере как бы не особенно встревался, казалось бы, в политической жизни, но все его интересовало. И без него мы, без консультации с ним, без общения с ним, не связавшись с ним, не зная его понимания по тому или иному вопросу, мы ничего тоже не делали. Не только он был зависим от нас, но и мы были зависимы от него. Он этого заслуживал, он этого знал. К великому сожалению, получилось вот так, что такие люди сейчас не востребованы. И наше общество уже научилось обходиться и без таких людей. А он был очень полезный, очень ценный. Да. И, как вам сказать, сегодня абхазское общество мало что о нем знает. И это очень печально, обидно, ибо общество потеряло его лице. Не только сегодня его уже больше нет, а наше общество его потеряло раньше его смерти. И нашел в нем, открыл в нем человека незаурядных способностей и человека масштабного мышления, и как в политическом плане, так и в научном, потому что сейчас мало кто знает о том, что он был прекрасный этнограф. Он учился в институте этнографии, в аспирантуре, и часто виделся с Владиславом Григорьевичем Ардзембо. И, кстати, во многом благодаря
личной его инициативе, его воле Владислав Григорьевич стал директором нашего института языка, литературы и истории. Он был одним из организаторов многотысячного Лыхнинского схода 18 марта 1989 года, принявшего обращение с требованием о восстановлении государственного суверенитета Абхазии. В уже независимой стране работал научным консультантом родного Института гуманитарных исследований. Сегодня, 16 апреля, страна простится с ученым, гражданином и человеком. Не может быть, сейчас на выживание люди работают, чтобы они оставили свои работы день, два, три, пять, чтобы они стояли здесь. Устанут, уйдут хайбуя на год. Но абхазский народ принципиальный. Абхазский народ всегда свою судьбу решал сам. Никому не давал решать свою судьбу. И на этот раз тоже так случилось. Некоторые пренебрежительно отнеслись к народу. Я уже один раз говорил, повторять не хочу, но коротко. Когда форум у нас был, если 50-100 человек собираются, пока они не расходятся, мы с ними рядом были. Поэтому нам верили.